Доброго дня. Это программа «Краина здоровья» в студии Костянтин Крупский. Поруч земною. Татьяна Нечапаренко. Это гигиенист. Сегодня будем говорить о профессиональной и личной гигиене полости рта при заболевании тканей парадонта. Всю эту тему для меня все-таки стоит немножко расшифровать. Добрый день. Здравствуйте. заболевание тканей парадонта – это все, что у нас там внутри во рту? Или где это все там ткани парадонта? Ткани парадонта включают в себя все ткани, которые окружают зуб и удерживают его в кости. А как мы знаем, что вот эти заболевания у нас уже есть? Как правило, есть клинические проявления этих заболеваний. А, почернение, покраснение, опухоли, как они себя проявляют? Ну, мне бы хотелось коснуться от тех заболеваний, которые предопределены наличием бактериальной бляшки. Угу. Это различные формы гингивита и пародонтита. То есть там, где есть налет, возникают эти заболевания. А это не кариес сразу же, есть еще какие-то заболевания? Пусть... Это заболевания твердых тканей и зубов, что касается кариеса. Заболевания ткани парадонта, они очень распространены и очень тяжелые заболевания именно в системе, челюстно-лицевой челюстно системе. По данным ВОЗ, возникновение дисфункциональных проявлений в результате заболеваний ткани парадонта выше в 5 раз, чем при заболевании, например, кариеса. То есть проблемы не парадонта, но очень актуальна в настоящий момент. Я так понимаю, что есть уже отдельный доктор-гигиенист. Ну, например, там 20 лет назад я о нем вообще ничего не слышал. Чем отличается стоматолог, который лечит кариес, от э, доктора-гигиениста э, в том же там, стоматологической клинике, поликлинике там, или там, больнице? Доктор-терапевт, стоматолог, который будет заниматься твердыми тканями, ну, лечением именно кариеса, будет леч... будет заниматься этой процедурой только после выполнения профессиональной чистки, которым будет заниматься гигиенист. Uh -huh. А есть профессиональная чистка, а есть как бы вот личная, да, что ли там? Да, есть индивидуальная гигиена полости рта, которую мы обучаем пациента, проводя профессиональную чистку. Потому что контроль за бактериальной бляшкой перекладывается уже на пациента после выполненных процедур гигиениста. А поясните, что такое бактериальная бляшка? Бактериальная бляшка это налет, который состоит из бактерий и который на первом этапе просто прилипает к зубу, дальше имеет свои степени созревания и превращается в твердый камень. Хорошо, а если я чищу зубы, ну там, два раза в день, утром и вечером, бактериальная бляшка все равно появляется на моих зубах? Если вы чистите эффективно, то она не появится. То есть бактерии будут, но бляшка не появится. Другое дело, что вы можете чистить 4 раза в день и 5 раз, но ни разу не чистить эффективно. Mm -hmm. Поэтому сейчас именно упор на личную гигиену пациента делается вот при работе гигиениста. Хорошо. Мы там из рекламы слышим о том, что вот зубная паста, которая вот э, э, устраняет 7 главных причин полости рта. А эта зубная паста устраняет 12 главных причин полости рта. И потом там какой-то палочкой просвечивает, непонятно, что это вообще значит. И показано там, микробы удалены на 99,9%. Насколько на самом деле вы как гигиенист знаете этих заболеваний? Их 7, 12, 5, 4. Сколько их? Ну, что касается бактерии, которые находятся в полости рта, их 520 видов. После гигиенической чистки профессиональной заселение бактериями произойдет через 30 дней. А Некоторые а, доктора говорят, что вот последнее время есть такая так называемая болезнь чистых рук. Мы настолько все чисто вот моем и отмываем, что мы даже а, смываем те бактерии, которые полезны, которые якобы на коже у нас находятся и защищают нашу кожу. И, воз, и от того, что мы их убираем, возникают какие-то кожные заболевания. Не может ли произойти то же самое с мягкими тканями вокруг зуба, что мы настолько все там а, до блеска очистили, что даже полезные бактерии, которые всегда жили в полости рта и помогали что-то там делать, я не знаю что, но мы их тоже убираем, и от этого возникают наоборот заболевания. Заболевания возникают по разным причинам. Очень много существует соматических заболеваний, на фоне, таких, как, на фоне которых будут проявляться и проблемы полости рта, заболевания пародонта. Но в основном гингивиты и пародонтиты – это проблема именно бактериальной бляшки, которая находится на зубах, и недостаточной индивидуальной гигиены полости рта. То есть это потому, что мы неправильно чистим зубы, редко чистим зубы. Мы неэффективно. Как-то не так чистим. Неэффективно чистим, чистим зубы. зубы. Давайте начнем из гингивитов. Давайте. Я бы хотела объяснить, что это такое. Значит, если посмотреть на зуб, он имеет твердые ткани зубов. Это вот мы имеем коронковую часть и корневую часть. И зуб находится в тканях, это в кости. Но он не просто прирастает в кости, он там удерживается с помощью опорно-удерживающего аппарата. Это и есть ткани парадонта. Сюда входит десна, сюда входит периодонтальная связка, цемент корня и альвеолярная кость. Это и есть тот фундамент, в котором удерживается зуб. Mm -hmm. О проблемах парадонта, именно этих тканей, сегодня и пойдет речь. Гингивиты. Гингивиты — это воспалительный процесс. То есть в основе идет воспаление, которое удерживается только в поверхностных слоях десны. Это маргинальная часть десны, которая находится выше периодонтальной связки. Мы это ощущаем как? Как припухлость мы, десны? По, мы это ощущаем. Паци когда такой пациент приходит на прием к гигиенисту, что видит гигиенист? Это кровоточивость при зондировании обязательно, это припухлость, гиперемия и отечность, угу. И болезненность в, в области межзубных десневых сосочков. Что наблюдает пациент дома в такой ситуации, когда он страдает гивитом? У него будет обязательно кровоточивость при чистке зубов. Многие пациенты на это не обращают внимания вообще. И приходит только тогда, когда уже затруднена сама гигиена. То есть ему больно чистить зубы. И он приходит с жалобами, что у него проблемы с десной. Самая, скажем так, ну, ценность данного заболевания, если можно так сказать, что это абсолютно обратимый процесс. Потому что не подвергаются анатомическим изменениям ниже лежащие структуры парадонта. После проведения гигиенических процедур, как профессиональных, обучения пациента эффективным методом чистки, на этом гингивит прекращается. Никакого медикаментозного, никакого лечения вообще не нужно? То есть мы проводим, вы проводите профессиональную чистку, и я после этого правильно чищу зубы и все. Если это гингивит, который вызван, допустим, бактериальной бляшкой, до этого достаточно. Мы можем назначить зубные пасты в состав ход который хлорексидин или ополаскиватели, но это не на длительное время от 7 до 21 дня. А как вообще правильно выбирать пасты, щетки для того, чтобы я правильно? очистил э, зубы или это не зависит от зубной щетки? Это очень зависит от зубной щетки. Зубы имеют пять поверхностей в боковых участках. Если это зубы маляры, это щечная, язычная, щечная, небная, жевательная поверхность и две проксимальные, медиальная и дистальная. То есть зубы имеют пять поверхностей и их нужно все очистить. Пациент щеткой вычищает только две, три максимум. Угу. Это щечную, язычную, пожевательные поверхности. А медиальная, дистальная? Медиальная, дистальная. Медиальная это вот с этой стороны, дистальная это вот. Поэтому, чтобы очистить эти проксимальные поверхности, пациент должен иметь еще какие-то дополнительные средства по уходу. Это или монопучковая щетка, угу. или нитка, флос, или межзубной ёршик. Поэтому, И вы также учите им пользоваться? Да. При уроке гигиены. Например, мы э, рекомендуем чистить э, зубы пациентам это мягкими щетками. Но этого недостаточно одной мягкой щетки, чтобы эффективно вычистить поверхность всех зубов. Поэтому для этого нужна еще монопучковая щетка, которая напоминает себя в виде пучка, и используется при чистке вот пришечной области. И ёршик, который тоже подбирается, он должен быть корректный, соответственно, размеру межзубного промежутка. Для этого используется диагностический зонд, который позволяет определять его диаметр. То есть пациент уходит, зная диаметр межзубного ершика, который он будет использовать. Две щетки, монопучковая и э, мягкая. В чем особенность чистки именно мягкими щетками? Их нужно правильно держать в руке, это пинцетный захват. Мы к зубу под 45 градусов располагаем щетку в области пришечной области и вычищаем круговыми движениями. При этом может немножко бледнеть десна. Это говорит о том, что мы правильно очистим зубы. Мы на пучковую щетку вычищаем эти поверхности, опять же, пришечную область и флосом вычищаем боковые поверхности. А, говорят, флосом вообще можно как-то травмировать десну? И... Можно травмировать десну, когда неправильно вводится флос между зубами. Если это абсолютно плотные контакты, можно использовать флосы, которые очень тонкие. Если же это широкие промежутки, где флоса может быть недостаточно, должен обязательно быть между зубной ёршик соответствующего размера. Есть зубные флосы, которые имеют проникающую нитку или направляющую нитку, которая позволяет пройти между зубами при этом не травмируется сосочек. Нужно прижаться флосом к зубу и пилищими движениями вычистить боковую поверхность. Но и ни в коем мере, что это движение вверх-вниз. Они только травмируют сосочек, но не вычищают межзубные промежутки. В этом и заключается Эффективность чистки пациента. Как правило, пациент говорит, сколько же меня времени будет ходить на чистку зубов? И я тоже задумаюсь, это какой должен быть арсенал. Одна зубная щетка, потом да. пучковая зубная щетка, потом ⁇ ршик, потом флос. Флос или ⁇ ршик? Если это молодые люди, и у них нет межзубных промежутков довольно таких широких, то достаточно вычистить эти промежутки с помощью флосса. И наверняка нужен еще какой-то ополаскиватель после... Ополаскиватель зубной не является... Мы не назначаем стопроцентное использование ополаскивания как обязательным. Это только при определенных манипуляциях, таких как вмешательствах хирургических, или, опять же, после профессиональной чистки, или это удаление зуба, или это имплантация, или любые вмешательства полости рта, которые проводят, проводятся в клинике, назначается пациенту ополаскиватель, например, в течение 7 дней. Хорошо. Вернемся все-таки к заболеванию. Это самое легкое да. заболевание, так об обратимое. Да, еще хотела я здесь упомянуть о генгивите беременных и гингивите подростков, в генгивите. Это две категории пациентов, которые, у которых временно протекает данное заболевание, то есть это на фоне изменения гормонального фона. Особенности гигиены у беременных это мы не используем ультразвуковые скеллера, Работаем ручными скелерами. Все остальные процедуры, такие же, как и для всех остальных пациентов. Что касается ювенильной генгивита, это подростки которых происходит до 14 лет происходит смена молочного прикуса на постоянный и здесь очень важный такой момент, когда идет ну, завершается минерализация эмали, потому что зубы постоянные и молочные у детей прорезываются без завершенной минерализации и в ближайшие годы после прорезывания зуб получает ионы кальция, эмаль в эмаль проникают ионы кальция, фосфора, фтора именно со слюны. Поэтому доступ слюны к поверхности зуба был абсолютно должен быть открыт. Там не должно быть налета. А вот фтор это... содержа... содержащие, э, еще какие-то там содержащие, они помогают нарастить эту эмаль в подростковом возрасте? Э... Минерализировать ее? Мини... Ре... Да, они помогают. Ее. Да. Да. Потому что зубные пасты, которые рекомендуют детям, мы часто назначаем эмофлюорозумную пасту, которая имеет возрастную градацию. Непосредственно вот там и учитывается вот этот период смены молочных зубов на постоянном при уходе за зубами, учитывая вот это состояние эмали на данный момент. Что произойдет, если я не буду обращать внимание на то, что десны кровоточат, не буду идти на профессиональную чистку, к гигиенисту, что может быть дальше? Ну, вы придете с симптомами уже другого заболевания. Это пародонтита. Это более тяжелое заболевание. Самое печальное, что в этом заболевании это то, что разрушается вот эта соединительная связка. Что происходит? Соединительная связка ну, состоит из коллагеновых нитей. Происходит дезинтеграция коллагена и идет резорбция кости. Резорция кости это что? Это лизис кости. Вот посмотрите, если это здоровый зуб, вот. Вот уровень кости. Он должен находиться там ниже цементное малевое соединение на 1,5 один, один, мм. Вот где находится кость. Uh -huh. То, То есть, есть это лизис кости зуб произошел. Зуб, получается расшатывается? Он расшатывается не всегда, но таким образом образуется парадонтальный карман. И это доступ для протонистических бактерий, то есть этих бактерий, которым нам кислород. С чем приходит пациент в данной ситуации? То, что зуб расшатывается одно, он имеет галитоз, это неприятный запах изо рта, это кровоточивость, это гное течение с карманов, но ну, пациенту это не улучшает качество жизни. И к тому же это имеет проблемы при переживании пищи, болезненность. Иногда это напоминает вообще пульпитные боли. Uh -huh. А вот эта профессиональная чистка, насколько это все там, как она там, под наркозом делается, под анестезией? Там, вот, насколько это все про проблематично и неприятно для пациента? Ну, эта процедура больше неприятна, чем болезненна. Но, конечно, если ты на уровне такого генгивита, допустим, то это можно потерпеть. Мы используем, конечно, анестезию, анестезию как местную, так и инфраструктуру. То есть пациент не терпит боли. Угу. А сколько раз в год или не знаю, там, в 2-3 года раз нужно проходить эту процедуру? Это процедура в зависимости от, от состояния именно ткани парадонта и какое заболевание имеет пациент. Или это гингивит, какая форма гингивита, или же это парадонтит, то какой же это степени, первый, второй, третий. Но еще такой момент, чем пациента больше усложняется состояние ткани парадонта, чем больше он должен посещать гигиениста, это раз, и тем больше требований у него к личной гигиене, это два. Поэтому у нас упор делается на то, что все-таки обращайте внимание на свои зубы, это хотя бы на этапе гингивита, где можно все успешно остановить и быстро. А вы говорили о том, что вы проводите после профессиональной чистки уроки э, чистки зубов. Да. То есть э, мне это напоминает там школу первый класс. А да, может быть все-таки начинать с детей? Да, у нас проводятся школы, вот азбука гигиены для детей. Это школа воскресного дня. Приходят родители с детьми. Мы действительно как в первом классе, даем ребенку щетку, ставим перед зеркалом и учим чистить зубы. Но то же самое происходит и взрослым. Бывает так, что пациент приходит на контроль обязательно, на контрольный осмотр, на профосмотр через неделю после чистки. И я смотрю, как он эффективно вычищает зубы. Я демонстрирую пациенту, где уже образовалась бактериальная бляшка за неделю. Значит, вот эти участки он не вычищает эффективно. Значит, или страдает щетка, или недостаточно э, под, ёршик не соответствует международному промежутку. Мы выясняем, какие проблемы возникают на данном этапе. Бывало такое, что пациенты приходили с своими щетками, которые они купили, и я обучала пациентов, взрослых, чистить зубы. Угу. Это а, нормально. А вот детей, э, ну скажем так, детская гигиена полости рта, э, у них все то же самое, и щетки должны быть там, и пучковые, и ершики, и флосы, все то же самое, или там немножко попроще? щетки у детей есть разница только для сменного прикуса. Они имеют разную высоту щетины. Но и детские щетки, они, разумеется, меньше по, раз, по размеру. Они, это мягкие щетки и больше адаптированы именно к челюсти маленького ребенка. Что касается щеток, паст и флоссов, детей мы тоже обучаем пользоваться флоссом. Изначально родители, потом детей. Но где-то чистить зубы нужно с появлением первого зуба. Это раз. С двух лет надо ребенка научить полоскать рот. Кстати, многие дети это не умеют делать. Чистить зубы, учим родителей, потом переходим к плану, они обучают детей. Это что касается маленьких детей. Полтора-два mm -hmm. года, два с половиной. Что же касается флосов, то же самое. Детям флосом пользоваться нужно. Обучаем делать правильно, чтобы не было травматизации зубодесневых сосочков. Что касается на данном этапе очень важно именно прием еще вот сладостей, которые дети любят. Мы рекомендуем их давать детям или в период основного приема пищи, но только между, но только не между приемами, потому что это как правило остается на зубах. И вот то, о чем я говорила, что происходит завершение минерализации эмали, очень важно, чтобы не было таких вот углеводов, которые способствуют развитию очень быстро этой бактериальной бляшки. Должно быть много слюны. И в состав в детский зубный фас входит входят ферменты, которые растворяют еще этот налет дополнительно, чтобы именно был доступ к эмали. А вообще, вот в хорошую зубную пасту, на Ваш взгляд, должны входить какие компоненты? Вот когда я, допустим, там покупаю ее, я смотрю, там, вот есть там, не знаю, там фтор, вот есть еще, еще один элемент. Что там должно быть? Ну, в зависимости от того, какие проблемы у Вас. Это мы уже касаемся проблемы твердых тканей зубов, так же, как и мягких тканей зубов. Мы сегодня касаемся больше мягких тканей mm -hmm. зубов. Для этого есть зубные пасты, которые обладают противовоспалительным эффектом то входит или метронидазолы, или хлоргексидин. Но эти препараты, эти зубные пасты назначаются опять же после каких-либо вмешательств и на определенное время. Пациенту самому это покупать не нужно без ведома гигиениста или врача стоматолога-терапевта. То же самое касается и зубных паст, которые работают на на защиту твердых тканей зубов. Это как правило, очень много зубных паст комплексных, которые содержат все эти компоненты. Это профилактические зубные пасты, которые покупает пациент в аптеке или в маркете. Все остальные, которые имеют определенное значение, например, для снятия сенситивности, это чувствительности зубов, что вы говорите за укрепление эмали, туда будут ходить обязательно или кальций, или фтор. Или есть такое, что будет входить и кальций, и фтор. Это, например, это вот Mi паста плюс, последняя разработка, которая GC-фирма, которая разрабатывает эти зубные пасты, я использую их для, апплика, для аппликации у пациента. Это значительно снимает чувствительность зубов. И третья паста, например, э, которая назначается курильщиком. Их использовать нужно крайне редко, раз в неделю или раз в 10 дней. Потому что эти пасты, они абразивны и тоже приведут к чувствительности зубов. Как при покупке зубной пасты я ну, хочу еще обратить внимание на то, что пациент должен обращать на степень абразивности. Обозначается это как РДА. Мы, э, такая оптимальная степень абразивности это до 70%. 50-40-25. В детских они бывают ниже 10. Это их полное отсутствие. То есть, я так понимаю, что только гигиенист, осмотрев мою полость рта, да. может сказать, какая зубная паста. Паста вам А, мне подходит. А Если, потом... да, да. Да, Если вы захотите купить сами зубную пасту, вы можете прийти в аптеку и купить гигиеническую или профилактическую зубную пасту. Но. Лечебную зубную пасту будет назначать вам гигиенист или врач. есть какая-то новейшая методика, которая называется плазмолифтинг. В чем она заключается и что это дает, ну там, мне как пациенту? Плазмолифтинг – это инъекционная процедура локальной стимуляции регенеративных процессов. Стоп, стоп, стоп! Сейчас я это. Это метод обработки. Укол, я так понимаю, да? Если по-простому, это укол куда в десну для того, чтобы что сделать? Это инъекция аутоплазмы. В результате обработки крови. Это запатентованный метод обработки крови пациента с помощью вакуумных пробирок, в результате чего мы получаем аутоплазму? Это и есть готовый уже инъекционный препарат, который для, готов для введения в десну. Это укол в десну, притом не один. А что это дает? Укол. Что это дает? Значит, это очень мощный такой регенера... регенерационный механизм, обладает аутоплазма. Мало того, входит также в состав ее и высокое количество белков, гормонов, витаминов, которые находятся в естественной композиции. Это влияет на зубы, это влияет на десну. Это, это влияет на регенерацию тканей парадонта, то есть ткани восстанавливаются. Намного быстрее, чем, например, без этой процедуры. Используется, действует только локально. И эти механизмы запускаются только вот в месте укола и никак не действуют на общее состояние организма. Назначается при гингивитах при парадонтитах, при имплантациях, при удалении зубов. А, возможно, есть еще какое-то заболевание. У нас остается буквально пару минут, которого мы не коснулись, но о котором нужно обязательно рассказать это уже с вашей точки зрения. Ну, что моей по поводу заболеваний полости рта mm -hmm. вы знаете самым распространенными заболеваниями полости рта это все-таки является что касается ткани пародонта это является пародонтит и каждый пациент имеет мы после диагностики имеем диагноз по каждому зубу. И, как правило, у каждого пациента один-два зуба имеет с дигансом парадонтитом. Парадонтит приводит к потере зуба, к замене его. Поэтому ну, моя задача как гигиениста все-таки обратить внимание на индивидуальную гигиену полости рта, обучить пациента правильно это делать, чтобы избежать нам более сложных, сложных процессов. Ну, в течение данного заболевания. А, а как диагностика проходит? Там Вы просвечиваете какой-то лампой или Нет. это все ну, вот, визуально? Диагностика обстоит? проходит, когда пациент приходит к гигиенисту, Процедура гигиенической чистки заключается несколько этапов. Первый ⁇ это диагностический момент. Как правило, пациенту предлагается сделать ортопедический снимок. Мы на нем видим обзорное состояние зубов твердых тканей, так и уровень костей. Второе проводится, что это э, диагностика непосредственно индекса гигиены. Определяем это индекс кровоточивости и индекс бактериальной бляшки и парадонтологический индекс. И мы уже видим, где мы имеем налет, где мы имеем кровоточивость, а где мы имеем парадонтологический карман, который уже говорит, что данный зуб имеет диагноз парадонтит. После этого у нас также меняется тактика. Она одна в отношении гигиенгвита и, ну, конечно, более сложная в отношении парадонтита. Ага. есть, опять же, там из рекламы какое-то 3D-отбеливание, там и пасты с 3D-отбеливанием, а другие говорят, что отбеливать нельзя. И вы тоже говорите, что там абразивность паст, которую там используют курильщики, должна быть там не больше 70, да, по-моему, и использовать ее можно только раз в 10 дней. А мы тут все гонимся за белыми зубами. Плюсы и минусы отбеливания. Ну, плюсы отбеливания – это белые красивые зубы, минусы отбеливания есть тоже их много. Но прежде чем подойти к теме отбеливания зубов, пациент, опять же, должен посетить в первую очередь гигиениста, потом консультация терапевта, который оценит состояние эмали. Но первое, что должно быть, пациент должен быть абсолютно санирован. У него не должно быть хронического кариеса, вторичного кариеса, негерметичных пломб. Опять же, смотрит пациент, терапевт на состояние пришечной области. И только тогда пациенту подбирают, опять же, схему отбеливания или процедуру отбеливания, которая не подходит непосредственно Ему. И рекомендации он получает по отбеливающим пастам, как поддерживающие после процедуры отбеливания. Сегодня говорили про профессиональную и личную гигиену полости рта при заболевании тканей э, парадонта. Да. А с нами сегодня была Татьяна Нечпаренко. Это «Гигиени». Спасибо вам большое. Это была программа «Краина здоровья». Обожаю вам медсного здоровья. И до телеглядачей мы еще повернемся.